Итак, аплодируем громче, громче! Сейчас вспыхнет факел на воде. Еще мгновение, и это торжественная минута. Я хочу сюда вернуться, в лагерь детства моего. Мне бы птицей обернуться и увидеть вновь его, пролететь над синим прудом и услышать звонкий смех. Этот лагерь — наше чудо, пусть одно, зато на всех. Наш костер горит, и значит, он зажжет мою свечу. И дождем природа плачет, уезжать я не хочу. Буду помнить, не забуду, да, я был одним из тех. Этот лагерь — наше чудо, пусть одно, зато на всех. Можем поставить сюда Лариса Владимировна Шатазова. Она здесь может сделать интереснейший алтарь. Она выключится. Вернемся все малые зори. Самый маленький пруд даже лучше, чем синее море. Тогда давайте скорее вернемся. Скажите, алые, без вас на свете жить. Там мальчик какой-то кричит, старается, молодец. Таня и Лена, Юля и Катя. Здравствуйте, с приездом. Нас танцуют на бетонной дороге, а младшие отряды на пирсе. Здравствуйте, Дима. Вы опять что-нибудь хотите замочить? Идите, пожалуйста, к краю пирса. А что у меня кучка какая?